Дует ветер и глумится. Города он разрушает, это так он веселится, никто ему не запрещает. И никто не запретит, это же ветер всемогущий, он вперед всегда летит, он конкретно вездесущий. Города он разрушает, всюду дует на просторе, гиганты волны поднимает, но всегда и постоянно в горе. И деревья он ломает, не ощущая их совсем, так себя он развлекает, убегая от проблем. Никто ему не помешает, всегда везде тут развлекаться. От проблем он убегает, в одиночестве боясь остаться. Это же ветер одинокий, он на это обречен. Он совсем ведь не жестокий, но, конечно, да, силен. От одиночества он убегает, от проблем скрывается. Вот он все и сотрясает, так он развлекается. Через моря и сквозь поселки, в одиночестве всегда, навсегда, а не надолго.